Заява щодо нейтралізації бойовиків у столиці Чечні Грозному була зроблена за 15 хвилин до початку доповіді Путіна про велич Росії. Під час виступу російський президент заявив, що інші країни прагнуть знищити Російську Федерацію, і тільки він зможе протистояти тероризму, обороняючи світ усього світу. Тож виступ Володимира Путіна для нас прокоментує російська телеведуча та журналістка Марія Строєва. Вітаю вас. Ну, <свят> <свят> я могу сказать, как все наблюдатели, в общем, что ситуация крайне жесткая и крайне серьезная, поскольку э, всем известно две чеченские компании, и во что они вылились, э, в смысле потерь человеческих жизней чудовищных совершенно. И, э, ну, еще одна горячая точка – это… Крайні тяжкова ситуация. Тим більше, що наскільки я розумію картини пока що російські СМІ не дають, що собственно там происходит. А щодо виступу Володимира Путіна все-таки про а, масштабність величі Росії і а, про те, що чекає на Росію попереду, про те, що всі навколо вороги. Що ви можете сказати з цього приводу? Знаєте, я вже в Фізбукі зразку написала, мені в общем... достаточно было послушать начало выступления президента Российской Федерации, где он назвал Крым сакральным и сравнил его по значению для российской нации с храмовой горой в Иерусалиме. Мне кажется, все евреи кнули в этот момент от удивления. Я, знаете, вспомнила сцену из любимого моего романа Чонкин Владимира Войновича. Там, когда началась Великая Отечественная война, в колхозе собирается митинг, собирает, сгоняет людей на митинг, выступает присланный из города агитатор, который рассказывает, как быстро на чужой территории Красная Армия победит врага. И пока, значит, пытается агитатор городской зажечь публику, самые старые представители сельского населения, смекнув, что к чему, начинает пробираться к сельпо, затариваться спичками и солью, ну и заканчивается все это массовой дракой за мыло, потому что, в общем, а он там пока продолжает вещать, а люди бегут за солью и спичками. Ну вот мне это на самом деле вот эту историю напомнило, потому что пока шло выступление гаранта, а Рубль демонстрировал новые достижения в смысле падения. Вот, поэтому как-то, в общем, так все это. Ну и, я говорю, по усилию сравнений, конечно, это уже как-то, ну, в какой-то трагефарс, по-моему, переходит. А какая вероятность того, что теперь увага световой общины переключится с Донбасса на Украине, самая в Чечню? Не знаю. Я не думаю, что, она будет, что это велика вероятность. Просто по той простой причине, что... Ну, туда, во-первых, опасно ехать крайне, всегда было опасно, да, это же вот эта история с курортами Северного Кавказа, которые предполагалось там, значит, построить и, и привлечь туда горнолыжников со всего мира, и даже Австрию нам в прошлом году обещали переплюнуть, ну, это же понятно было с самого начала, кто же туда поедет кататься на лыжах, а ехать туда во время войны, не знаю, не знаю, я, я сильно сомневаюсь, если честно. Писать будуть, звісно, говорить будуть, але не более того, мені кажется. ну, ви працювали в медіапросторі в Росії, тож ви напевно краще за нас можете сказати. Яка ймовірність того, що російські журналісти назвуть чеченських бойовиків ополченцями, а власне регулярні війська російської армії і ем, війська взагалі Росії назвуть карателями? Знаєте, я працювала в програмі Вести, коли почалась. Вторая чеченская компания. И я очень хорошо помню, что в какой-то момент нам запретили называть войска войсками значит, только ОМОН и участники контртеррористической операции, а боевиков, формирования называть боевиками. Ну, в общем, там идет игра, как всегда, в определении смыслов. Понимаете, когда меня спрашивают про то, как будут вести себя российские журналисты, я прекрасно понимаю, что вы э, подразумеваете этим вопросом. Мне его все время этот вопрос задают. О том, почему у себя так ведут российские журналисты, от чего это зависит. Понимаете, в чем дело? Есть вещи, которые не прощаются. Ну, их нельзя простить. Есть вещи, Такого запредельной, такой запредельной гнусности, ну как, например, сообщение о запрете празднования 9 мая да, в Киеве, это плевок, это плевок в душу нации, это плевок в душу погибшим. Ну, ну, страшное. Такие вещи не прощаются. Но пони я понимаю, чем вызван ваш вопрос. Но, понимаете, я уже говорила, э ты вот в системе, и против системы, уверяю вас, бороться очень сложно. Поэтому вот как скажут назвать, так, я думаю, и назовут.